Вы слышали историю 11-летнего подростка, который заставил врачей преклониться перед ним? Его история — доказательство того, что единственный бескорыстный поступок может изменить жизнь других людей к лучшему. Лян Яои прожил не так долго, как большинство людей. Однако это не помешало ему сделать то, за что его обожают все в стране с населением более миллиарда человек. Действие этой истории происходит в Шэньчжэне, провинции Гуандун на юге Китая. Это история о маленьком мальчике, который в 2014 году заставил врачей трижды поклониться за него после его смерти. Троекратный поклон предназначен для божеств, императоров или людей, совершивших что-то действительно благородное. Так чем же была вызвана такая реакция врачей? Лян, мальчик из этой истории, был похож на любого другого маленького мальчика в Шэньчжэне, его маленьком родном городе в Китае. Он родился здоровым и крепким, без каких-либо проблем со здоровьем. Он ходил в школу, играл в игры со своими товарищами и делал все, что делают мальчики его возраста. Как и у его товарищей, у него была мечта. Он хотел стать изобретателем, когда вырастет. Все изменилось, когда случилась катастрофа. Однажды, когда ему было всего 9 лет, он почувствовал легкое головокружение и рассказал об этом своей матери. Сначала его мать подумала, что это просто небольшая температура, и дала ему лекарство в надежде, что ему скоро станет лучше. Когда Лян в тот день вернулся домой, мы подумали, что это просто легкое недомогание. Поэтому я купила ему лекарство в аптеке. Мы все ожидали, что он поправится на следующий день. Мы думали, что все вернется в норму, но ситуация только ухудшилась. Болезнь Ляна становилась все страшнее. Мы никогда раньше не видели ничего подобного, поэтому нам пришлось отвезти его в больницу», — сказала мама мальчика. В больнице врачи провели несколько анализов, и когда они получили результаты, то узнали, что у него опухоль в мозге. Представьте, как тяжело было сказать маленькому мальчику и его матери, что у него неизлечимая болезнь, что он не сможет так много играть со своими сверстниками или регулярно ходить в школу из-за визитов в больницу, и что ему придется жить в страхе, что смерть скоро настигнет его. Поскольку все знали, что лишь немногие выживают после рака, Лян и его родители были опустошены. Врачу не нужно было ничего объяснять, чтобы они поняли всю важность этой новости. Сразу же, после того, как были опубликованы результаты анализов, его родители разрыдались. Они выплакали все слезы, и им стало плохо от беспокойства. Они не хотели терять своего маленького сына. Но Лян был настроен оптимистично. У него были мечты, которые он должен был достичь, и он не мог просто умереть, ничего не изменив. Он верил, что если будет достаточно решителен, то сможет победить болезнь. Маленький мальчик разумно принимал лекарства и посещал школу, когда позволяло его здоровье. Лян отказался от своей мечты стать изобретателем и решил, что ему больше подходит профессия врача, который будет помогать спасать жизни. История о переливании костного мозга, которую он прочитал в школе, сыграла большую роль в решении, которое он принял позже. По мере того, как дни превращались в месяцы, а месяцы в годы, здоровье Ляна ухудшалось. Ему становилось все труднее и труднее ходить в школу. Он настолько ослаб, что ему пришлось провести много времени в больнице с подключенными к нему несколькими трубками, чтобы просто поддерживать его на ногах. Лян изо всех сил старался сохранять оптимизм, но он не мог скрыть того факта, что не мог ходить в школу, что делало его несчастным. Поэтому его семья старалась занять его во время пребывания в больнице. Его братья и сестры поочередно навещали его и дарили ему много книг для чтения. Он просмотрел каждую из них в течение нескольких дней. Его родители были небогаты, поэтому расходы на его лечение сильно ударили по их финансам.
Помимо финансовых проблем, им было нелегко наблюдать, как их любимый человек испытывает такую сильную боль. Это было очень тяжелое время для семьи. Его медицинская команда также не оставляла попыток сохранить ему жизнь. Они проводили бесконечные исследования, чтобы гарантировать его выживание, но их усилия оказались тщетными. Было проведено несколько операций и назначено много лекарств, но ничего не помогло. Это была ужасная ситуация. Когда ему исполнилось 11 лет и существенных улучшений не наступило, ему стало все ясно. Лян и его родители поняли, что его дни на земле сочтены. Однако Лян был полон решимости изменить ситуацию к лучшему, даже если ему, возможно, осталось жить недолго. Он так много узнал о своем состоянии из книг и понял, что делать из истории, которую прочитал в школе. Поэтому он принял решение и рассказал об этом своей маме, Ли Кун. Однажды, когда мать пришла навестить его в больницу, он высказал матери свое предсмертное желание. Желание состояло в том, чтобы его органы были переданы в дар больнице после его смерти. Он сказал, что после смерти они ему не понадобятся, поэтому будет лучше, если они передадут их кому-нибудь, кому они нужны, чтобы остаться в живых. Для меня это был бы шанс жить по-другому и помогать другим людям. Это был бы мой собственный способ сделать кого-то счастливым и сделать мир лучше», — сказал мальчик. В разговоре со своей матерью он подчеркнул, насколько важно, чтобы его желание исполнилось. Он сказал, что в этом мире много людей, которые совершают великие дела. Ли Кун не могла не гордиться самоотверженным решением своего сына. Со слезами на глазах она согласилась сделать так, как он просил, и это очень обрадовало мальчика. Лян хотел достичь чего-то великого, несмотря на то, что жизнь преподнесла ему несчастье. Возможно, он не осознавал всей важности этого решения, но он определенно добился своего. В июне 2014 года после упорной борьбы Лян проиграл свою битву с раком. Его родители, братья и сестры были убиты горем. Его мать не могла поверить, что его больше нет, но она знала, что нужно сделать, чтобы сохранить память о нем. Перед смертью врачи были уведомлены о его намерении. Они были так удивлены, что такой молодой человек смог принять такое решение, и пообещали позаботиться о том, чтобы его желание исполнилось. В Китае донорство органов не было массовым явлением. Умерших кремировали, и люди вряд ли решались добровольно сдавать свои органы. Несмотря на то, что в Китае проводится больше операций по пересадке органов, чем в любой другой стране, менее 1% населения, нуждающегося в жизненно важных операциях, когда-либо их получало. Хотя Лян узнал об этом в школе и, вероятно, не осознавал всей важности своего решения, нужно было быть хорошим человеком, чтобы принять такое решение. Получив от матери разрешение на извлечение органов, врачи окружили маленького мальчика, больше не в силах ему помочь. Затем они трижды поклонились в знак уважения. Эта форма почтения предназначена для божеств, императоров и благородных людей. Он, безусловно, заслужил это. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.